гремят истории колокола, взывая к памяти моей. И в них набаты жестоких битв и испытаний даты. И позабытый вновь встает рассвет, и кто-то в травы падает сраженный, и город артиллерии сожженный от дыма черен и от пепла сед. Они гремят, в них отзвук прежних дней, намек, подсказка и предостережение. Кто помнит, тот не знает поражения. Кто помнит, тот беспамятных сильней. Дорогие наши малолетние узники, 17 сентября, дата, когда фашистские войска захватили наш город Пушкин, нас объединила одна судьба. В наши детские годы ворвалась война, но мы не сдались. Вынесли от лагерей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, Селение правильных учениях в небе ковранных упокоит, с правильными все причтет и нас помилует, это благо человека любит, по блаженному спрении, вечному и покой.